Устал костер, не зарастет трава в том месте, где не подобрать слова, и весь мой век для памяти так мал, для сотен тысяч красочных зеркал. В одном мгновенье все есть, знаю, чего ж еще мне не хватает. Не знаю, как в нем быть, и ты не знаешь. Ты, как и я, сквозь время пролетаешь. Когда ликует сердце, будто только в прошлом, с тоскою помним долго о хорошем и грезим, как бы все вернуть, но та закрыта дверца. В тот миг, прошедший и желанный, мы ощущали постоянно то страх потери, то мечты о большем. Так был ли он таким хорошим? Индиго небо шире взора, сияли звезды, и аврора была особенно ясна. Пьянила ночь, кружилась голова. Конечно, были тоже люди, и, как всегда, все дело в них. И вдруг настало равновесие среди семьи и всех родных. Короткий миг непрочного покоя, в гармонии с теплом того огня, печатью где-то застыл внутри меня и стал той точкой для. Коварный ум играет в игры боли, не выберет никто такой юдоли. Бежать куда-то сердцем плача, надеяться, что подмигнет удача, и вновь вернется точка та, и засверкает пустота. Остановить прекрасное мгновение мечтают люди, вдохновение дает нам та мечта. Зачем, о Боже, глупо все и долги муки, и кажется не пережить разлуки. Но ты живешь, идут года, ты не находишь никогда того, что потерял тогда. Найти пытаюсь ключ сознания, чтоб перекрыть исток страдания и у себя, и у других, но получился только стих.